Сейчас подхожу к стендам, которые, на которых указаны победители разных премий. В 2020 2025 году, в 2025. Вот Huawei, например, ну это топовые инвертора, все знают, что они практически самые лучшие. EV Energy, разработчики LFP аккумуляторных батарей. Вау, экофлошки. Экофлошки победили в 2025 э, году как самые крутые системы хранения энергии для частных домов. CM Blue, ну такую я не знаю, это походу для автомобильных, для автомобилей аккумуляторные батареи. Ну, может быть, я ошибаюсь. Также уже достаточно нашумевший в Украине бренд SunGrow. Завозят его, атмосфера его завозит. И еще ряд компаний начали завозить SunGrow. В Европе он очень ярко представлен, этот бренд. Как и домашние системы онлайн, онгрид системы, так и большие без системы накопления энергии. Так, финалист. О, на 6,25 МВт, 4 контейнера. Узешки вони у нас называются. Устройство зберігання енергії, також серед фіналістів компанія SOUL. Не знаю, кто это, не знаю, что это и чем занимается. Вот какая-то штука, какие-то зарядные устройства. Samsung. Samsung изготавливает не только там, технику, а также системы накопления энергии. Power Energy uh -huh. Uh -huh. и HydroStore. Тоже компания, которая строит целые uh, парки с газовыми хранилищами, аккумуляторными батареями, солнечными панелями. Полный цикл выработки энергии из альтернативных источников. Победители. Финалисты. Это все были финалисты, и победителем Гидростор оказался.